Утром следующего дня, когда туман, настоянный на аромате щедро политых трав, деревьев, исчез, и все засверкало на солнце, река, озерца дождевой воды, каждая былинка, каждая ветка, отягченная каплями росы, Смолин увидел свою вчерашнюю гостью. В купальнике она бежала по мелководью, поднимая брызги, и кричала весело, радостно: «Вы живы?» «Жив!» — ответил он также весело и радостно. «Так это та в голубом купальнике, которую я видел с горы». «Куда вы отправляетесь?» — спросила она, увидев, что он садится в лодку. «Снимать утренний улов! Подождите меня!» Подбежала запыхавшаяся, усыпанная бисеринками воды, и вместе с ней Черныш, который как ушел вечером, так и не вернулся. Улыбаясь, она протянула Смолину руку и сказала церемонно: «Давайте познакомимся, Лена Бахтина». «Мы, кажется, уже знакомы». «То было ночью и не считается, а сейчас день, и все должно быть по форме, как у приличных людей». «Никаких возражений не имею», — принимая ее шутливый тон, ответил Смолин и не менее церемонно представился. «Дмитрий Смолин, то бишь Митрий, извините, что не во фраке, он затолкан в изголовье». Лена засмеялась. «Можете называть меня Елкой, если нравится». «Нет уж, я буду Леной, а то перепутаю породу деревьев и брякну: сосна, а то еще осина». «Лишь бы не дуб». «Вы обиделись?» «Что вы, на работе мое имя часто перевирают». «Нарочно, разумеется. Только и слышишь: а где береза? Или вы не видели, куда запропастилась рябина?» «Значит, я в своей шутке не так оригинален. Не огорчайтесь». Днем Лена выглядела не такой, как при свете костра. Она уже не казалась Смолину юной. Ее крупные, с мягким светом глаза, улыбка, вспыхивающая вдруг, напомнили ему кого-то. Да и прическа, интонация ее голоса, на что он вчера совершенно не обратил внимания, были, несомненно, ему знакомы. Смолин смотрел на девушку, силясь припомнить, где он мог ее встретить. А она, словно догадываясь о его мыслях, ждала. Мягко, подбадривающе улыбалась и ждала. «Ай, да мало ли где я мог ее видеть. Хоть город и велик, но от частых встреч лица запоминаются». Он достал сигарету и машинально протянул пачку Лене. Она взяла и привычно закурила. Да, далеко уже не девочка. Сигареты для нее не новинка. Впрочем, теперь, говорят, и десятиклассницы покуривают. «Можно мне с вами?» – спросила Лена. «Куда? Снимать утренний улов?» «Это зрелище не из приятных». «Ну и что?» «Я буду бедных рыбок снимать с крючков. Им будет больно, и они будут биться. А на освободившиеся крючки я насажу свежих пескарей. Им тоже не по душе, когда острый крючок проникает сквозь губу. Понимаю ваше желание вызвать у меня слезы и уехать одному, но на меня подобное описание не действует. Я и сама готова снимать с крючков рыбу, надевать пескарей. В самом деле, вы мне будете мешать. Не буду. Вот если бы умели грести, тогда от вас была бы польза. А то проверять переметы одному не очень-то сподручно. Я умею, с готовностью вызвалась помочь ему Лена. Оттолкнули лодку. Лена села за весла. Взмахнула разок, другой, и стало ясно, что она с ними не в ладах. «Юнга, я вас списываю на берег!» С притворной свирепостью закричал Смолин. «Вы обманщик и лжец! Нанялись на шхуну, выдавая себя за торгового матроса, а не умеете отличить фок-мачту от кливера. Капитан, я хочу выучиться!» «Это другое дело. Займемся, но только не сейчас. Рыба не должна долго мучиться на крючках. Да и нам самое время подумать о завтраке. Или вы уже перекусили?» «Нет». «Почему?
Все еще живете воспоминаниями о вчерашней сожженной каше? Я привыкла поздно завтракать. А каша была отличная. Рад, что понравилось. Он тихо подгребал к колу, к которому был прикреплен его перемен. Лена сидела на корме и процеживала сквозь пальцы теплую после дождя воду. «Замечательная была гроза, не правда ли?» – вяло проговорила она, отворачивая голову от солнца, которое вспыхивало в зыбких, лоснящихся волнах. «Гроза, что надо. Вы, по-моему, не выспались». «Я почти не спала». «Почему? Было страшно?» «Не то слово. Жутко. Я перебегала под ливнем от палатки к палатке, а их вырывала вместе с кольями. Устояла только одна, самая большая, которую крепил брат». Смолин посмотрел в сторону палаток и присвистнул. 2 из них лежали на боку. «Почему вы их не поставили?» «Не умею». «Когда же вернется ваш брат и с ним все остальные?» «Разве я о других вам не сказала ни слова?» «Что-то не помню, наверное, заспал. Никогда не поверю, чтобы в такую грозу, когда все сверкало и гремело, вы могли спать. И тем не менее, а доказательства? Я не помню имена ваших друзей». «Ловко вы вышли из положения», — засмеялась Лена и, чуть помолчав, заговорила. «Там со мной брат Петя и его жена Аня. Приехали из Рязани в отпуск на машине. Они женаты уже 3 года, а их малышу 2. Мы просто измаялись, комары на него так и летят. А мазать всякими антикомаринами страшно. Кожица у мальчика молочная, нежная. Смените место. Ну вот вернутся, обсудим. На машине они скоро не вернутся. Проселки размыты. Дня через 2-3 ждите, не раньше». «И прекрасно, пусть поживут в городе. Мама этому будет только рада». «Кто же еще с вами?» Не придавая большого значения разговору, продолжал спрашивать Смолин и осторожно выбирал из воды скользкую, облепленную тиной снасть. Все его внимание теперь было направлено на крючки. «Еще Слава Саркисов, Вячеслав, мой жених». «О, жених?» – быстро, с нескрываемым интересом глянул на нее Смолин. «Да», – важно произнесла Лена и свесила ноги за борт. «Осторожнее, иначе мне придется снимать с крючка и вас». Крупная рыбина заходила кругами в желтой после ливня воде, крепко натянула капроновую жилку. Необъяснимым рыбацким чутьем Смолин угадал, что это щука или судак. Но щука сразу бы начала выплескиваться на поверхность, биться. Значит, судак. Он всегда давит, прижимает ко дну. И важно было приготовиться, улучшить момент, когда сильная стремительная рыбина, устав тянуть, метнется в обратную сторону, чтобы выдернуть ее в лодку. Подсачник он, как на грех, забыл на берегу. Рывок. Длинное серебристое тело, описав в воздухе дугу, шлепнулось на дно лодки к самым ногам, забилось в последней отчаянной схватке. «А!» – взвизгнула Лена. «Снимайте!» – крикнул ей Смолин. «Что?» – не понимала она. «С крючка снимайте! Вы же хотели!» «Я боюсь!» «Эх, такого удовольствия себя лишили!» Привычными движениями, освободив рыбину с крючка, стукнул костистым теменем о борт лодки, и судак притих, только судорожно шевелил окровавившимися жабрами. «Как это жестоко!» – произнесла Лена. «Я предупреждал!» – усмехнулся Смолин. «Видите, он чуть не перекусил пескаря. Это называется взял на живца? Правильно, делаете успехи». Дальше началась нудная, неинтересная работа. Смолин снимал насадку с дошек за ночь покусанных окунями, щуками пескарей, заменяя ее свежей, из каны. Солнце припекало все сильнее, и черныш, оставшийся на берегу, звал их к себе гулким надсадным лаем.
«А как вы перенесете трехдневную разлуку с женихом?» – спросил Смолин. «Так же легко, как и с братом?» «Разлуки не будет», – ответила Лена, вновь намереваясь спустить ноги в воду. «Как так? А вечером Слава будет здесь». «О, пешком ли, на велосипеде или на чем угодно?» «Ваша самоуверенность завидна». «Самоуверенность тут ни при чем. Просто надо знать Славу. Вячеслава Саркисова», – произнесла она четко. «Такой уж он есть, человек слова. Кстати, его имя вам ни о чем не говорит?» «Нет». «А мое?» Она глядела на него и ждала. «А что ваши имена должны мне говорить?» – недоумевал Смолин. «Неужели вы никогда не смотрели телевизионные передачи?» «Вот оно что!» – начал догадываться Смолин. Наконец-то до него стало доходить, с кем он имеет дело. «Изредка хоккей, футбол, кинофильмы, эстрадные концерты, если они того стоят». «Значит, вы смотрите все?» «Далеко не все. Ненавижу репортажи, интервью, а пуще всего местные передачи». Кажется, он попал в точку. Больнее уязвить ее он не мог. «Хм», – раздраженно произнесла она, и некоторое время глядела на него из-под-лобья. Теперь он знал, кто с ним в лодке, припомнил, что видел ее на экране, и не раз, но ему не хотелось в этом признаться. «Так кто же будете вы и ваш жених?» – тоном невежа спросил он, слегка табаня веслами. «Ну, Слава режиссер, его передачи часто идут в эфир и пользуются успехом у зрителей. Их даже берут на ЦТ. Не понимаю, как вы могли их не видеть? А я диктор, читаю известия, веду программу, а иногда я участвую в телепостановках», – произнесла она как можно проще, непринужденнее. Но потому как потупились ее глаза, а щеки порозовели, было видно, что ей не безразлично сообщить ему об этом. «Вот куда меня занесло!» – простовато воскликнул Смолин. Услышав это восклицание, Лена явно торжествовала, но все еще старалась не глядеть на Смолина, чтобы не очень уж его, простого смертного, не приобщенного к микшерам, рапидам, трактам и прочим таинствам телекухни, подавлять своей персоной. «Она не на шутку считает, что произвела на меня впечатление», — внутренне усмехнулся Смолин. «Ну ничего, сейчас я тебя срежу». «О режиссерах я твердого суждения не имею», — заговорил он раздумчиво, выбирая со второго перемета ершей, плоскушек и прочую мелочь. «Ведь их личность упрятана в постановке, умирает в актере. Этого, кажется, добивался от них великий реформатор сцены Станиславский. Вы читали Станиславского? Ни при какой погоде. Просто у нас на работе был драмкружок, и его руководитель, юноша с бледным лицом и длинными волосами, то и дело выстреливал в нас, будущих Москвиных и Олегов Ефремовых, подобными изречениями. Он страстно хотел умереть в нас, а на самом деле добивался, чтобы все мы умерли в нем. Кончилось все благополучно, без жертв, мы разбежались». «Так что же вы начали о режиссерах?» «О режиссерах всего лишь то, что не имею от них твердого суждения. А вот дикторы, вернее дикторши». «Что дикторши?» – Лена насторожилась. «Видите ли, – также раздумчиво заговорил он, – некоторые из них, появляясь на голубом экране, мне кажется, забывают, о чем передача, для чего передача. Главное в кадре она, ее реснички, ее прическа, сознание, что сейчас ею любуются везде и всюду». «Вы злой», – тихо проговорила Лена. «Это всего лишь мое личное мнение». «Вы не любите телевидение?» «Есть такой грех, мне больше по душе радио». Лена из-под-лобья сумрачно глядела на Смолина, не зная, как ей быть, сердиться или не сердиться. Сбор утреннего улова был закончен, и лодка приближалась к отмели. Чайки пикировали на воду, оглушительно гавкал черныш, бегая по берегу. Утро было тихое, ясное,
как это бывает после теплого ночного дождя. И Лена решила, не стоит. «Возможно, вы в чем-то и правы», – заговорила она. «Наверное, в наших передачах есть и кокетство, и самолюбование. Но это от недостаточной профессиональности, а еще от страха и неуверенности в себе. Но сознайтесь, разве не приятно увидеть на экране красивую женщину?» «Приятно», — согласился Смолин. «Только в том случае, когда она меньше всего старается показать, как она красива». «И все-таки вы злой», — уже иным тоном произнесла Лена. «Этого же мнения придерживаются и рыбины, которых мы сейчас будем жарить».